Ой, как мне понравился Лидо. Кусочек Европы в Америке. И Стивену понравился Лидо. Да. Да. Нет. Не было в нас вегасе I have never seen a Lidl in the United States before this one. Понял, и не бачил Лидо. Да, потому что он даже еще вымовился, сказал не Лидо, а Лидо. Он даже не знает, как он правильно произносится. Говорит, что нигде не видел, кроме как здесь первый раз. Девочки, серёжки ничего. Короче, понравился мне этот выбор. Цены хорошие. И видно, что качество другое, не американское. Блин, я забыла, что такая европейская. А булочки, какие я взяла, девки. Булочки они пекут. Как в Польше. Я думаю, что в Польше вкуснее. Такие добрые булки были. Вот там я жила в Познане, и рядышком был магазин. О, сейчас не вспомню. Потом напишу, было сейчас вообще не такое сложное название. Тут Калифур. Вот, Калифур. Какие там булки? Я каждое утро ходила за булочками. Пи -пи. Каждое утро за булочками ходила. Я уже все перепробовала, выбрала, как мне понравилось. Я каждое утро ходила, ну не каждый там почти, ходила, купляла себе эти булки. Вот. А тут такой, такая, такие тут вот. хлеб пиздец ужасный. Я, ну, ну, короче, он ужасный. А вот тут я смотрю, собственно, выпечка булочки бомбезная. Конечно, на Калифор. Не, на Калифор назывался. Я же он назывался твой магазин. Блин, я напишу, буду уже интересно, мне все вспомнить. Короче, мы понагревались. Стивен Хабликс, different. Да, да. возле паблика, How much you pay здесь, Мы сейчас мы Надо сделать распаковку вам. 117. 117 долларов. Я вам сделала распаковку, что купили, буду уже интересно покупали. Как на мой погляд Короче, довольны. Пабликс тоже лучше, чем Альберсон, конечно, что мы купили в Альберсон в Лас-Вегасе. Пабликс намного лучше, хотя это, по-моему, одна та сама сеть, Стив рассказывал. Ну, по всей Америке только по-другому называется ну, типа один и тот же хозяин. Но Лидл, конечно, меня удивил. Прям вообще очень хорошо порадовал. Вот за единственное, что эти савоярди я не нашла. Сука, колбаса. Я взяла, Ой, короче, потом взяла распаковку. Богато была, как девки. Потом покажу вам. Будем ехать. Что Стивен забыл купить еще в паблик с Не забыл, а, наверное, не нашел в этом Лидл. Паблик чисто американский нужно. Зато паблик сделают очень вкусные бутерброды. И тут всегда за ними очередь. Тут сэндвичи. Во-первых, это сэндвич ключ, очень огромный. И ты туда можешь положить все, что хочешь. И всегда очередь, чтобы взять вот этот, этот бутербродик сюда очередь. Ты можешь положить все, что хочешь. хочешь да. Yeah. Ты себе выбираешь то, что хочешь. И там у тебя... он. Докупились еще в пабликсе. Едем додому. Жрачки на грибли. Еды куча, Стивен. We have a lot of food. Да. A lot of food. A lot of food. And I'm hungry. Стивен Ханки. Ну да, уже полтретьего. Я, я ему дала свечи раз Так, мы ехали, я ему дала, он за вкусы. Чирос, это такие палочки вот купила в этом мексиканском. Но я съела с утра уже тирамису этот большой кусок. Я не голодна. Ну, как не голодна? Я до вечера еще дотерплю, а Стивен голодный. Стивен это буду делать этот ужин для меня. себя и Люба по выходным готовы классно я отдыхаю він готовы будем на балкончике кушать это был влог выходного дня из е передмістя атланты то я вам робила влоги выходного дня из лас вегаса а теперь передмістя атланты